Ця дорога веде до Слов'янська. На час зйомок місто ще знаходилося під контролем терористів. Ми їдемо до наших військових: танкістів, зв'язківців та артилеристів. Вони займають одну з найнебезпечніших позицій за кілька кілометрів від Слов'янська. Ми ще не знаємо, що попереду три важкі дні бою за звільнення міста. Нам дозволили знімати, але лише за умови, що матеріал вийде в ефір після зміни місця дислокації. На сьогоднішній день місто Слов'янськ вже огоптується після війни. Українська армія відтіснила бойовиків на південь Донецької області. Усі герої нашого фільму несуть службу на інших вогневих позиціях. Вчора ми отримали дозвіл на показ відзнятого матеріалу. І нехай у полях та окопах на передовій немає телевізорів та інтернету. Цей фільм радше для тих, хто в тилу, для рідних і близьких, для друзів і незнайомих. Ти знімаєш тобі щось? для українців, котрі серцем вболівають за кожного, хто щохвилини боронить нашу країну. Наша основная задача это блокирование дорог, которые идут на север, на северо-запад нашей страны, это тех людей, которые действительно не выполняют ни одно требование нашего государства. Видите, да, там где зеленая ворота. спостерігаю за володію противника по першій команді, даю координати на гніву позицію, і відповідно вогнева позиція здійснює вогневе ураження противника і це... коректурую вогонь. За скількома точками ви спостерігаєте? Чотирма точками це відповідно дальній блокпост на країні Слов'янська, за старим блокпостом, за гаражами там, де інтенсивне їхнє переміщення, і відповідно за... Пожаркою там, де по розвідданих знаходиться, можна сказати, арсенал і бойова техніка сепаратистів. Ну і Відповідно, на окраїни вже підступав до Слов'янська на мости, на железні дороги. Ну Відповідно, так ведемо розвідку. На даний момент ведемо спостереження за дальним блокпостом, де зосереджені сепаратісти. А вони знають, що ми ведемо за ними спостереження? Думаю, що так, тому що неоднократно. Ще до нас, як стояли тут підрозділи, по ним вевся обстріл відповідно з околиць місць, міста по цьому району. Ми виконуємо роботу тяжолою, трудную, але ця робота називається захищати родину, тому що ми... офицеры, солдаты, которые выполняют какую нормальную мужскую работу. что БМП с нами. Служил в украинской армии, 17-й танковой бригаде, Наводчиком на БМП-2. Я сам с Крыма, с Симферополя. И да, это было, ну, сам решил остаться на контракте, подписаться. Россия меня вообще не вдохновила, потому что ну, там я будущего вообще никакой не видел. Украина, мне нравятся люди, все помогают. Я понял, когда вот на этих выездах, на блокпостах, много украинских людей помогали, чем могли. Температура какая Скажите, ну у вас кто-то остался в Крыму с ваших родных и близких? Да, вся семья, у меня тут никого нет. Как они относятся к вашему решению, что вы служите украинской армии? Меня все поддерживают. У меня семья вся за Украину. вы не, признаете, что вы в зоне АТО? Нет. Ну куда? Ну, сами посудите, что куда такое сказать и там вообще же быть. не крути! Мы все правильно делаем. Наша земля, ее нечего трогать. Настояща війна, то тут були б відповідно розмежувальні лінії. Це границя, це не границя, Тут наші війська, тут їхні війська, тут їхні окопи, траншеї. А то тобто Ми стоїмо, можна сказати, в полуокруженому стані і очікуємо напади зі всіх сторон. про свою безпеку на всіх 360 градусів, тому що може підійти справа, ззад, зліва, спереді, і відповідно ну, не будеш очікувати цього нападу. Такого поняття, як дійно, здесь не существує взагалі. Всі знаходяться в бойовій бойових. границы 1, 2, 3, 4 числа, ты извини, понимаешь, когда начинается утро, когда как в обычной гражданской жизни, когда человек встает, ложится, здесь постоянно один и тот же, одно и то же состояние. Александр, да. в рот опустись.

стреляет по нам. Вот найдены осколки в результате артиллерийского стрела с миномета калибра 120 мм. Был произведен артобстрел наших позиций. Вот осколки, которые оставляют данные мины, нанесли ущерб некоторой технике. Не пострадавшие люди было 5 человек, 300, которых эвакуировали, оказали медицинскую помощь. Ну и пострадало 5, 4 единицы техники. Впоследствии чего командиром, с командиром батареи мы определили место разрывов мин. В данном месте стоял танк, возле которого ударила мина. Танк особо не повредила, но было возгорание топлива. Вот видно вот удар осколка. Очень серьезные крупные осколки. Вот осколочный, вон осколочный. Вот удар осколка. очень серьезный удар. В дерево ударила угу. мина, разрыв произошел в ветках. Покрошило дерево, разнесло забор. Остальные места разрыва там не одно, там побольше. На поле. Данное вооружение, которое вело огонь по нашей позиции, это 82-мм миномет, миномет 122-мм машина 2 из 9 нона которая переменяла огневые позиции и вела обстрел в нашей позиции. Благодаря умелым действиям командира батареи, когда мы привязали эти мины, мы точно определили, где находится координатное находится местоположение данного миномета. Реально получается, что координаты огневой позиции – это пожарка. То есть, получается две огневые позиции, которые вели огонь по нашей батарее. По нашей батарее делала огонь и минометка с цели 101, которая гаражит, дальние гаражи и с пожарки. По три снаряда зарядить. По три снаряда зарядить. Зарядить. Тремя готов. Один снаряд залпа. Решили 10 секунд после румовой. Повторяем. вчерашнего дня это была очистка от сепаратистов, от банформирования, которое находится в городе Славянске. Мы свою задачу выполнили на все сто. Благодаря личному составу, благодаря вот этим пацанам 19-летним, 20-летним, которые действительно не, не ни на что внимания, на условия, на тяжесть, на трудности, они сделали это благодаря им. Что, визуально мы наблюдали, что мы уничтожили миномет, зенитную установку и склад с боеприпасами. Что северная часть города Славянская, она чистая. Сейчас основное направление стрельбы это мы меняем. И здесь сосредоточим основные усилия. Ускорить готовность. Постреляйте! Отходят они куда? Отходят в сторону Краматорска, на юг. Все взято в кольцо, ситуация контролируемая. Да, да, да. Среди день еще вчера можно сказать не заканчивался. Сейчас время 9 часов 44 минуты. Люди находятся в постоянной боевой готовности и продолжают выполнять свою тяжелую мужскую работу. Надо действовать э более решительно, мне кажется. Несмотря на что, много людей очень хочет решительных действий. И для этого мы что сейчас делаем? И для этого мы сейчас поедем и покажем, какие решительные действия. Мы едем вешать украинский флаг на ну, дальний. Мы повешаем пост. флаг э, там, где насколько это будет возможно, мы углубимся сейчас в город Славянск и повесим флаг наш. Родной. Украинский. украинский флаг. Ну, в принципе, это достаточно опасно, правильно? Это очень опасно. Ну для чего это психологическая атака для противника? Чего? Для того, чтобы показать наш боевой дух. Мы, в принципе, готовы. Нам на многое. Слава Богу героизм. Здесь любят люди за то, что действительно это но территория наша, и мы никому ее не отдадим. Слава нации! Какое вооружение у них не было, что бы у них там не было, но сила всегда войск состоит в моральном духе. Соответственно, победа будет за нами. Ни о какой ни о какой речи, а... Донецької Народної республіки, Луганської Народної республіки не може бути. Усі ті, хто потрапив у об'єктив камери і хто залишився за кадром, попросили нас передати, щоб за них мовилися і чекали. Вони скоро повернуться додому. І обов'язково з перемогою. Потрібно лише вірити.